Вытаскивается аккумулятор. Записывается на флешечку звук. Идет подключение колонки к розетке. Она включается. Music play mode. Далее разбираем сам камин. Разобрав камин, берем мультитестер и им находим контакты, на которых появляется 220 вольт после включения очага. Не путайте с обогревом. В моем случае это оказалось вот. Я проследил от моторчика белые и черные провода, подключил к ним мультитестер. Пожалуйста, при включении именно очага появляется напряжение. При выключении пропадает. Если включить обогреватель, напряжение не появится. Появится только при включении очага. Далее я взял блок питания, обычный 5-вольтовый, оторвал от него ножки, и эти проводки сейчас подпаяю к этим самым контактам. Вот что получилось. Теперь мы берем наш USB провод из колонки. Вставляем блок питания. Теперь все это проверяем. Колонка в режиме MP3 всегда включена. Теперь берем пульт и включаем. Music play mode. Music play mode. Вот что получилось после сборки. Смотрим, что получилось. Music play mode. Music play mode.
И не надо выкидывать 4500 рублей.